449 парней из Саяногорска и Бейского района в эту кампанию будут вызваны на медицинскую комиссию. Естественно, большая часть из них получат отсрочки по разным причинам. Но на срочную службу военкомат должен направить 88 человек. 59 саяногорцев, остальные бейцы. Войска, рот, сухопутные войска в основном 32 человека. Части центрального подчинения 3 человека. Военно-морской флот 1, железнодорожные войска 7 человек. Космические войска 12 человек, ракетные войска стратегического назначения 11 человек, воздушно-десантные войска 4 человека, внутренние войска МВД 5 человек и военно-воздушные силы 13 человек. Все чаще отсрочку от службы призывники получают по состоянию здоровья. И нередко у молодых людей наблюдается недобор веса. Идет и опорно-двигательные болезни, опорно двигательной системы, болезни, связанные с как они автоматизировались? Глазные, да, как вчера сказали. Слабое зрение. То есть и в категорию Б у нас уходят ребятишки в несоответствие роста с массой тела. Особых новшеств на эту призывную кампанию нет. Срок службы остался прежним – один год. Но вот задание на призыв по количеству новобранцев значительно уменьшилось. Поэтому главный военком отметил, что с планом они должны справиться без проблем.